И таков уж мой обычай, я стихами запою. Как-то в ночь, когда, сияя в облаках, луна скользит, из аула за дровами в лес отправился джигит. На арбе доехал быстро, сразу взялся за топор. Тук да тук, деревья рубит, а кругом дремучий бор. Как бывает часто летом, ночь была свежа, влажна. От того, что птицы спали, нарастала тишина. Дровосек работой занят, знай, стучит себе стучит. На мгновение забылся очарованный джигит. Чу! Какой-то крик ужасный раздается вдалеке, и топор остановился в замахнувшейся руке. И застыл от изумления наш проворный дровосек. Смотрит и глазам не верит. Кто же это? Человек? Джин? Разбойник? Или призрак? Этот скрюченный урод? Да чего он безобразен, поневоле страх берет. Нос изогнут наподобие рыболовного крючка. Руки, ноги точно сучья устрашат и смельчака. Злобно вспыхивают очи, в черных впадинах горят. Даже днем, не то что ночью, испугает этот взгляд. Он похож на человека, очень тонкий и ногой. Узкий лоб украшен рогом, в палец наш величиной. У него же в пол аршина пальцы на руках кривых. 10 пальцев безобразных, острых, длинных и прямых. И в глаза уроду глядя, что зажглись, как два огня, дровосек спросил отважно: «Что ты хочешь от меня?» «Молодой джигит, не бойся, не влечет меня разбой. Но хотя я не разбойник, я не праведник святой. Почему, тебя завидев, я издал веселый крик? Потому что я щекоткой убивать людей привык. Каждый палец приспособлен, чтобы злее щекотать. Убиваю человека, заставляя хохотать. Ну-ка, пальцами своими, братец мой, пошевели. Поиграй со мной в щекотку и меня развесели. Хорошо, я поиграю, дровосек ему в ответ. Только при одном условии. Ты согласен или нет? Говори же, человечек, будь, пожалуйста, смелей. Все условия приму я, но давай играть скорей. Если так, меня послушай. Как решить, мне все равно. Видишь, толстое, большое и тяжелое бревно. Дух лесной, давай сначала поработаем вдвоем. На арбу с тобой вместе мы бревно перенесем. Щель большую ты заметил на другом конце бревна? Там держи бревно покрепче, сила вся твоя нужна. На указанное место покосился Шурале, и джигиту не переча согласился Шурале. Пальцы длинные, прямые, положил он в пасть бревна. Мудрецы, простая хитрость дровосека вам видна? Клин заранее заткнутый выбивает топором. Выбивая, выполняет ловкий замысел тайком. Шурале не шелохнется и не пошевелит рукой. Он стоит, не понимая умной выдумки людской. Вот и вылетел со свистом толстый клин. Исчез во мгле. Прищемились и остались в щели пальцы Шурале. Шурале обман увидел. Шурале вопит, орет. Он зовет на помощь братьев. Он зовет лесной народ. С покаянною мольбою он джигиту говорит:
Сжалься надо мною, отпусти меня, Джигит. Ни тебя, Джигит, ни сына не обижу я вовек. Весь твой род не буду трогать никогда, о, человек. Никому не дам в обиду. Хочешь, клятву принесу? Всем скажу, я друг Джигита, пусть гуляет он в лесу. Пальцем больно, дай мне волю, дай пожить мне на земле. Что тебе, Джигит, за прибыль от мучений Шурале? Плачет, мечется бедняга, ноет, воет, сам не свой. Дровосек его не слышит, собирается домой. Неужели крик страдальца эту душу не смягчит? Кто ты, бессердечный? Как зовут тебя, Джигит? Завтра, если я до встречи с нашей братьей доживу, на вопрос, кто твой обидчик, чье я имя назову? Так и быть, скажу я, братец, это имя не забудь. Прозван я в году минувшем, а теперь пора мне в путь. Шурале кричит и воет, хочет силу показать, хочет вырваться из плена, дровосека наказать. Я умру, лесные духи, помогите мне скорей. Прищемил в году минувшем, погубил меня злодей. А на утро прибежали Шурале со всех сторон. Что с тобой? Ты рехнулся? Чем ты, дурень, огорчен? Успокойся, помолчи-ка. Нам от крика не втерпешь. Прищемлен в году минувшем. Что ж ты в нынешнем ревешь?